Что меня? Разграничный долго. Собственники сказали, пожалуйста, мы отошли, доверяем, управляйте, меняйте. Э, ставьте нас развитие, на но мы не будем прячевать голову и ковыряться в эти каких-то процессов. Работать топом четко должны понимать. Для чего что-менеджеры нужны? Для того, чтобы следовать целям собственного и увеличивать, увеличивать капитализацию бизнеса а не для того, чтобы управлять или там умничать. И задача выполнять очень простые вещи. Роль персонала – осознать необходимость изменений для того, чтобы лучше работать. Либо принять эту культуру, либо не принять. Согласиться, не согласиться, принять решение, остаться в и, и жить дальше. Еще раз повторюсь, если собственники не захотят это инициировать и внедрять, и поддерживать значение, вся реализация не имеет никакого Создаются какие-то формы, может быть, корпоративные центры, где а, что-то там принимаются, какие-то решения, но вы должны на это согласиться и принять, принять, это как, как необходимость исследовать своему решению. Четко понятно, да? Есть корпоративные управление, есть какие-то акционеры вверху. Они могут создавать какой-то корпоративный центр, и если это директоров никакого такого он они не имеют на это права. Затем они выбирают себе назначает такого то одного человека, который должен за это отвечать, не перепрыгивать сюда, не руководить всеми уборщицами, принимать их на работу и другими важными управленческими решениями. И доверить эту систему вопросам менеджмента. Четко разделить корпоративное управление и менеджмент. И если такая система в голове сложилась, и есть ряды, которые пришлось поменять. Генеральный, генеральный директор не занимается медициной. Он занимается управлением клиникой, разными вещами. Медицинский директор также не занимается леч леч вопросами лечения. Он занимается управлением, там уже лечебный процесс, и занимается управлением его подчиненных людей, которые чаще всего заведующие этими подразделениями его. И обязательно появление специалистов, в таких направлениях, как финансы, маркетинг, HR, HR слово, IT, HR и так далее, и так далее, в зависимости от специализации клиники. Здесь же могут быть юристы, здесь могут быть санитарные эпидемиологические какие-то люди, но эта вся система должна работать именно так. докладчик очень четко рассказал о том, что маршрут пациентов в клинике должен быть главным, а не Главные там то или рентгенолог, или, или там, лаборант, или еще что-то. Потому что часто в клиниках вот эти люди чувствуют, что они важны. Да, наверняка они важны. Но они служат единой цели. Прохождение пациента, который зашел в клинику с проблемой А и хочет выйти отсюда с решенной каким-то образом проблемой. В зависимости от того, что они будут изначены. И это очень важно поступать в клинике, для именно для этого нужны процессы СОТ, не для того, чтобы висело а на стенке название какое-то а для того, чтобы пациенту легче было пройти. На самом деле, все мы пациенты прекрасно понимаем, что зайдя в больницу, зайдя в больницу, нам все равно будет заниматься лечащий врач, лечащий врач. Если мы пойдем так незаметно, и не поймем даже, все за нами, мы передаем, мы передаем, мы передаем руку, и кто-то за нами следит, и на выходе сказали спасибо, вы выздоровели, поблагодарили нас за это, провели операцию, провели исследование и так далее. Это идеальная ситуация. Обязательно важно было поработать с персоналом, успокоить их, структуру. Ну, очень важно было побороться со слухами, потому что полифаксует вести какую-то систему информирования друг друга, например, электронную почту. компьютер в шлинике не для того, чтобы по электронной почте и врачи между собой общались, а для того, чтобы ну, для каких-то более важных дел. И когда внедряется система общения по электронной почте, исчезает необходимость уже их совещаний и доходит информацию. Кстати, чаще всего в этой системе не врачи а первыми, а медсестры. Если вы правильно подберете медсестры, они быстрее входят в этот бизнес, они быстрее начинают общаться. И доктора только потом вы сидите со степенями, с первой категорией, высшей категории начали работать в электронной почте, они общаться между собой в клинике. Очень важно, очень, важно очень важно было объяснить, для чего это делается, некоторые некоторых поблагодарить, выявить и поблагодарить тех, кто не сохранил, но продолжал рассказывать о том, что это невозможно, это неправильно, и вообще, что это за люди, что они мешают нам работать. Так было хорошо в прошлом веке. И открыто освещать, как недостатки, так и достижения. К чему пришли? Сменилось только по Произошли некоторые изменения в этой потому что они договорились, слава Богу, между собой, кто чем-то и кто остается, кто будет. Это очень позитивно ну, позитивное для да. развития. Описали бизнес-процессы, причем мы, мы сделали, как все ошибку. Вначале пытались это делать сами, а потом рассказывал госпожа Николаев, а мы сами прошли. А потом пригласили кого-то, кто-то рассказал, кто-то объяснил, показал. Нам было проще, мы пригласили сразу австрийца. Он рассказал только. Ослучили принципы корпоративной культуры, что пациенты становится становятся главы. А если кто-то не согласен, значит не согласен. Мы попрощались к миру. Определили правильных людей. Организовали правильную организацию. Достигли финансов. Все было. Бизнес-процессы. Главное было привязать в пути пациента. Не выдумывать какие-то сложные вещи. Не организовать, как правильно не написано, как должно быть организовано. Как вы организуете, как вы цели вы поставите, какое быть, Так и пишет. Только сам. Вот то, что написали, исполняем. В больше никаких сложностей нет. Когда люди бывают, а высота это, это какая-то сложная, там, непонятная вещь, нет. Сели, написали и исполняем. Появились дополнения, вносим и исполняем. Опять что-то появилось, опять вносим и опять исполняем. Все очень просто. Остается одно. Отследить за исполнением. Поэтому я вам рекомендую менеджеру по качеству. Иначе вы а защитите. Знаю. Слышу. Уже слышал. Стыкам. Самое главное ну, – отсутствие стыков. Вот в этой всей системе бизнес процесса Чтобы не получилась дыра между гинекологическим отделением и каким-то другим. Чтобы не получилось, что пациент остался в коридоре. То есть одна часть его накатила, а вторая не приняла. Не должно быть стыков. Приемственность, естественно. То есть вторая система должна быть готова, если вы принесли другое отделение, то система должна быть готова принять этого пациента в то или иное состояние. в той или, сумме, в той или состоянии. Это тоже -то должно быть где-то прописано кто-то обязательно должен быть хозяином процесса, потому что как только не бывает пациент без хозяина, как только один, один хозяин закончился, тут же должен быть другой хозяин. Вырочки вы не можете. Не может голова не может, либо не на тротуаре, не на пронижечке. Часть только, где-то должна быть, либо там, либо. И, естественно, обратная связь для этого не менеджер получится. Потому что вам не расскажут, как директору многие вещи. Они просто, он как-то узнал. Простая система, какой-то руководитель, медицинно-специфическая, в которой обязательно должны быть выведены две вещи. Одна, меддокументация не должна зависеть от заведующих отделений, иначе они будут, ну, по-своему, ее оценивать и так далее. Должен быть кто-то не в не, нем, но тоже мед, заведующие отделения должны подчиняться этому человеку, иначе не совсем правильно. То есть качество работы не может быть. Нет. Первый руководитель водитель по среднему персоналу, это тоже один наркотик, который должен быть выведен. И все остальное привести на другой А маркетинг, который продвигает услугу, цифру группы, финансы, которые радостно считают деньги, ну, вот эти помогательные службы, которые есть в всей организации. Ну, в любой организации,